своем TikTok-профиле я снимаю мини-уроки по базовым узлам, и сегодня хочу показать вам уже вторую часть. К ним относятся все репсовые узлы. Сегодня переходим ко второй части базовых узлов. Это репсовые. Нам потребуется еще одна дополнительная нить. Для наглядности я взяла другого цвета. Мы берем основную нить, делаем вот такую дугу, и пальцами-прищепками хватаем под нитью. Создаем и затягиваем два таких бочоночка, каждой нитью, которая встречается нам на пути. То есть у нас должно быть две намотки. Дуга, пальцы-прищепки захватывают эту нить и наматываем, подтягиваем и еще раз этой же нитью закрепляем как бы. Это называется репсовый горизонтальный узел, либо репсовая брида. Когда мы дойдем до конца, да, то есть это будет прям такая брида большая, можно сказать. Вот, продолжаем в том же духе, делаем до конца, пробуем. Этот узел не совсем простой, он не всем дается с первого раза, но я надеюсь, что у вас получится. В этом плетении можно обойтись без дополнительной нити, а взять самую боковую и на нее наплетать все остальные. Но я для наглядности вам показываю на дополнительной. Когда мы дошли до конца, мы сейчас поворачиваем нашу нить, которую называю я ведущей, и продолжаем делать все то же самое, но в другую сторону. Делаем дугу влево уже, захватываем нить пальцами-прищепками, подтягиваем, чтобы у нас было близко, да, наши бриды были друг к другу, и продолжаем так плетение до того момента, когда нам хватит, да, или пока мы не научимся. Вот. Этот узел нужно практиковать как можно чаще, потому что не всем он дается с первого раза и не так просто, как самый обычный квадратный узел. Но я надеюсь, что у вас все получится, и желаю вам удачи. Следующие уроки будут завтра. Мы с вами продолжаем изучение репсовых узлов. Сегодня я хочу вам показать, как плетется репсовая диагональ. Мы берем боковую самую нить и кладем ее по диагонали. Следующую нить за ней начинаем наматывать. То есть делаем дугу, пальцы прищепки и два раза на нить, которая лежит у нас по диагонали, делаем оплетку. Берем следующую нить и опять точно таким же образом два раза делаем наш репсовый узелок. Нить, которая лежит по диагонали, не участвует в работе. Ее мы только оплетаем. Она у нас просто ведущая нить, и куда мы ее поведем, так и можно будет оплетать. Но мы ведем ее по диагонали, поэтому мы оплетаем по диагонали. Репсовую диагональ плести довольно легко и просто, если вы знакомы с репсовым узлом. Если нет, то заходите в профиль и научитесь его плести. Следующий урок будет основываться на этой диагонали. Сегодняшний наш урок полностью базируется на прошлом уроке, где я показывала вам, как плести репсовую диагональ. Сейчас мы будем делать репсовый зигзаг. Мы кладем нашу ведущую нить по диагонали в другую сторону и всеми остальными нитями по два раза начинаем плести репсовые узлы. В зависимости от того, как мы будем сейчас вот подтягивать нити, которые мы плетем, да, у нас будут получаться различные углы. Нужно делать такую же диагональ как бы в левую сторону, как мы делали изначально и в правую, чтобы зигзаг получился равномерным. Такие зигзаги используют при плетении панно. А боковые такие штучки, я думаю, вы видели. Также можно ремешок, например, такой сплести, либо длинные ручки для фотоаппаратов, сумок и всего остального. Надеюсь, вам все понятно. Единственное, что нужно уметь плести репсовый узел. До новых уроков! Продолжаем тему репсовых узлов. Сегодня покажу, как плетется репсовый вертикальный. Нам потребуется, опять же, дополнительная нить. Мы ее складываем на наши остальные нити, да, которые у нас закреплены, и делаем намотку репсовую два раза, чтобы закрепить. И так мы будем делать на каждую нить, которая встречается у нас на пути. Складываем дугой, захватываем пальцами один раз, опять складываем дугой и еще раз захватываем для закрепления. Могу сказать, что вертикальный репсовый узел я очень редко использую в плетениях макраме, да и вообще редко вижу его где-либо, в каких-либо работах других мастеров. Может быть, вам знакома такая техника в макраме, как кавандоли, и вот там он один из главных. Но также я считаю, что для разнообразия обязательно нужно его знать и уметь плести. Сегодня продолжаем изучать плетение макраме, и у меня для вас припасен даже уже не узел, а целый узор. Мы берем 4 нити, берем центральные из наших нитей, ведем одну диагональ влево, вторую вправо и делаем обмотку репсовыми узлами. То есть два раза делаем намотку каждой нитью, которая встречается у нас на пути. А далее
нам нужно будет наши ведущие нити, которые мы оплетали, положить диагоналями в другую сторону, чтобы создать ромб. Ну, я думаю, что все знают, как выглядит ромбик. И оплести также до середины репсовыми узлами. С одной и с другой стороны, естественно. Такие репсовые ромбы часто используются при плетении панно, я думаю, вы видели. Ну и это уже у нас такой самостоятельный узор, который имеет множество вариантов, внутри которого можно плести различные еще другие узлы. Покажу вам в следующих уроках. Сегодня хочу показать вам целый узор, который основывается на репсовом ромбе. Делаем крышу нашего ромбика, далее ведущие нити откладываем, берем боковые и плетем самый первый узелок, квадратный, которому я вас обучала в своих видеоуроках. Оплетаем его поверх и сзади всех 4 нитей, которые находятся в центре. И далее нам нужно будет закрыть наш ромбик, то есть кладем ведущие нити по диагонали вправо и влево и оплетаем их репсовыми узлами с одной и с другой стороны. Репсовые узлы, я надеюсь, вы уже умеете плести. Каждую нить мы 2 раза наматываем на ведущую нить и в конце соединяем. Такой узор носит название бриллиант. Мне кажется, что очень похоже. Он также часто используется при плетении панно, сумок, ремней и многих других изделий. Сегодня хочу показать вам, как плетется такой узор, как репсовая змейка. Мы берем 2 нити, лицевым вплетением надеваем. И сейчас берем 3-ю нить слева и оплетаем ее репсовыми узлами 2 раза по диагонали влево. Потом берем нить, которая у нас выходит вправо, оплетаем ее и делаем как бы маленький ромбик, ну, то есть в одну и в другую сторону. То есть у нас на самом деле здесь получаются очень маленькие ромбики, всего на 4 нитях, и нужно внимательно тут не проглядеть, где у нас ведущие нити. То есть оплетаем мы всегда только ведущие нити. Почему-то этот узор вызывает трудности очень часто на моих уроках или курсах, но я надеюсь, что вы справитесь. Главное уметь плести репсовый узел, естественно. Этот узор завершающий в серии уроков по базовым узлам, и далее я буду показывать вам другие декоративные